Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы хотим поговорить о словарях, точнее об их роли в процессе изучения языка. Ну, так сказать, слово о словарях. На первый взгляд, вроде бы о чем говорить. Ведь каждый из нас, изучая иностранный язык, вооружался заранее двуязычными словарями различных калибров, вплоть до карманного. И тут хотелось бы уточнить, что долгое время в нашей средней школе целью преподавания иностранного языка было чтение письмо со словарем. Целью говорения не ставилось. И даже сейчас у нас в некоторых анкетах, когда мы заполняем их, там есть, как мы владеем, в какой степени владеем иностранным языком. И есть такой пункт, наверное, многие из вас знают, читаю, пишу со словарем. К счастью, с РКИ у нас совершенно другая ситуация. На всех уровнях изучения языка мы ставим цель говорить. Человек должен говорить. Я это еще раз хочу подчеркнуть. А говорить человек должен без словаря, потому что устная речь спонтанна и не подготовлена. Расскажу забавную историю, которая много лет назад произошла со мной, и вспоминая о которой, я как раз и решила с вами поговорить о роли словарей на начальном этапе изучения русского языка. Потому что многие проблемы, с которыми потом сталкивается преподаватель, они как раз идут оттуда, с начального этапа. Дочь моей подруги всегда хотела изучать иностранные языки, практически лет с 4. Сейчас, к слову сказать, она живет в Люксембурге, она в Европе окончила университет и работает в Люксембурге и свободно владеет 3 языками. Мы очень гордимся ее достижениями. Когда ей было 11 лет, мама нашла ей хорошего репетитора английского языка. И я очень внимательно следила за процессом ее обучения. Мне было очень интересно, я очень переживала, хотела, чтобы как-то все у нее сложилось, получилось. Девочка очень хотела. И придя к ним в гости, я не помню уже почему, как произошло. К тому времени она изучала английский язык уже месяца 3. Я как-то захотела посмотреть что-то в словаре. А мать изучала французский язык. И вдруг выясняется, что у них в доме нет ни англо-русского словаря, ни русско-английского словаря. Моему изумлению тогда просто не было предела. Как? Как можно начинать изучать язык без словаря? Ее мать, моя подруга, как я уже сказала, изучала французский язык, и она объяснила, что она как-то еще не успела купить эти словари. Сказать, что я была удивлена, ничего не сказать. Настолько сильна в моей голове была установка, что невозможно начинать изучать иностранный язык без словаря, что я просто потерялась. Как в этом доме нет словарей? Ведь ребенок начал изучать иностранный язык. Но я тогда была далека от РКИ. Я тогда преподавала русский язык и литературу в обычной средней школе. И о том, что я когда-то буду преподавать иностранный язык, русский, я даже не подозревала. Сейчас я могу сказать, насколько прав преподаватель иностранного языка любого, который не оставляет своего подопечного на начальном этапе надолго наедине со словарем. Хотя даже от опытных преподавателей, которые не 1 год преподают иностранный язык, мне доводилось слышать, насколько полезно заниматься подопечному со словарем, особенно на начальном этапе. Ведь это такое развитие. Хочу вам сказать, что логика достаточно странная. Человек, не умеющий читать, человек, плохо знающий алфавит, человек, плохо знающий какое-то сочетание, какие-то буквенные сочетания, очень слабо ориентируется в словаре. И на это уходит очень много времени, драгоценного времени, к сожалению. Хочу сделать уточнение. Когда я говорю о словаре, я имею в виду не только бумажную версию. Я имею в виду любые приложения и онлайн-переводчики. С этой стороны тоже бывают возражения. Ведь с помощью гаджетов, с помощью онлайн-приложений возможно все. Да, наверное, но я готова поспорить. Давайте уточним. Какова цель изучения языка? Свободное, спонтанное говорение или, опять-таки, чтение и письмо со словарем? То есть тот же словарь, только в профиль. Не буду перечислять все сложности частого обращения к словарю. Скажу только, что такая ситуация мешает формированию языковой догадки, снижает мотивацию и лишает человека уверенности в себе и своих силах. Что делать преподавателю в этой ситуации, когда он должен объяснить значение незнакомого слова? Существуют различные способы
Как объяснить неговорящему человеку значение нового слова? Можно показать предмет. Эти предметы обычно вокруг нас, потому что на начальном этапе обучения большинство слов – это слова с конкретным значением, лексика с конкретным значением. Можно показать стол, стул, ну это понятно. Можно вспомнить какие-то свои фоновые знания, например, знания химии. Слово «вода» – это одно из первых слов, которые человек читает и пишет. Написать H2O. Вашему обучающемуся будет тоже интересно вспомнить, что вы, оказывается, тоже, как и он, учили химию, понять это тоже интересно. Можно нарисовать слово, например, дом нарисовать, это тоже интересно будет. Можно схематично изобразить местоимение, личное местоимение он и она, ну, как это делают, например, на местах общего пользования. Предвижу опять возражения. Кстати, эти возражения я очень часто слышала от своих коллег. Ну не легче ли обратиться к словарю или к гаджету? Вы знаете, в этой ситуации легче не значит эффективнее. И вот в чем дело. В начале обучения языку, когда человек ничего не может сказать, для него важен любой акт коммуникации. Даже невербальный, даже бессловесный. Очень важен контакт, который устанавливается между преподавателем и его подопечным. И тем ценнее радость понимания, те положительные эмоции, которые испытывает человек, когда он вдруг понимает, я понял, когда он решает вашу лингвистическую задачку, пускай даже небольшую, я понял, это дом, я понял, это река, это море. Понимаете, человек в этот момент думает, я понял без слов, значит, все не так трудно, значит, у меня все получится. Дорогие друзья, если вам понравилось это видео, подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новую полезную информацию, поставьте лайк, нам будет приятно.